10 полезных свойств корня солодки, доказанные научно. Первое облегчает симптомы заболеваний кожи. Второе уменьшает кислотный рефлюкс, справляется с расстройством желудка. Третье облегчает лечение язвенной болезни. Четвертое подавляет рост злокачественных опухолей. Пятое улучшает самочувствие при заболеваниях органов дыхания. Шестое защищает зубы. Седьмое помогает снизить сахар в крови. Восьмое облегчает симптомы менопаузы. Девятое помогает снизить вес. Десятое помогает при гепатите С. Спасибо за просмотр.